звезда на небе голубом живет, не зная обо мне. За 3-9 в краю чужом я виновата в облачной стране. Но не жалею о судьбе ничуть. Она летит в неведомую даль, и свет ее мой освещает путь и гонит прочь безвольную печаль. Кому нужна она, ей все равно. Нет никого над ней, она вольна. И я, конечно, слежу давно за ней одной, пока светла она. И даже если в небе без следа ей суждено пропасть среди комет, я стану утверждать, что где-то есть звезда. Я верить буду в негасимый свет. Ну вот. Новый усилитель у нас на обзоре. Ну, не совсем, чтобы новый. Он, так сказать, поработал верой и правдой у японского человека. Это у нас Yamaha A50. О, нет, точнее, A5D. Вот так вот. D. Видимо, это двойное моно, но я могу ошибаться. Открывать я его не открывал. Была у него чистка. На низком уровне громкости он трещал. Поэтому свозил его к мастеру. Он его почистил. Вот эту крутилочку где-то внутри, там потенциометр был окисленный. Либо японец слушал только на максимуме и не заморачивался. Что можно сказать об усилителе? Его основное предназначение — это точно винил. Единственный контакт сзади у него, который позолоченный, это опять же под винил. Играет CD, тоже в общем-то неплохо. Сейчас мы на ауксовый переключим. 15-я композиция этого диска. Детальненько так
приятненько. Волной музыки накрывает. Душу греет помимо всего этого то, что через небольшой промежуток времени я смогу сам записывать CD-диски. Не на компьютере, а на специально предназначенном высокого качества запись делающем аппарате. То есть можно будет с интернета скачать флаг, переобработать его, залить его на CD-диск и получить сногсшибательную запись. Ну, надеюсь, я не ошибаюсь в своих умозаключениях. И тогда я смогу слушать любую музыку. Конечно, можно напрямую там с интернета качать по потоковое аудио, потоковое видео там. Но хотелось бы так вот по стариночке, практически сейчас уже диск по стариночке. Вот, 1000 рублей была отдана за то, что почистить потенциометр. Да, мастера вот так вот. Зато хорошо делают. Сколько будет стоить этот аппарат? Да, в общем-то, и недорого. 150 Вт у него максимальная входная мощность. Значит, он где-то по 60 Вт дает при 8 Омах. Ну, может, я ошибаюсь, может, наверное, по 50, наверное, Вт точно при 8 Омах дает. Как играет, мне нравится. Ну, несмотря на то, что я так-то особо не требовательный, либо не слышал чего-то супер-пупер. Хотя мне кажется, что слышал. Аппараты все-таки прошли через руки уже достойные. И топовые были, и предтоповые. Сравнивать есть с чем. Цена этому аппарату будет 23 000 рублей. Добра вам и радости.